Ну. Oh. Во! Oh. Oh. Опять. <laughs> ага. На чем больше остановились? Да я не, помню, что что... Ты не можешь принять, что Янукович не, не виновен в разгоне Майдана? Это вы так утверждаете. А кто виновен? Я же вам ответил, что Янукович является тем человеком, который причастен ко всей трагедии, которая произошла во время событий на Хрещатике. Каким образом? Прямым. Уже отвечал вам на этот вопрос. Так. Вы даже не разобрались? Кто я разобрался. Провокацию? Я разобрался. Действия Януковича. Люди, действия Януковича, действия Януковича привел, привели, к тому, что люди в разных городах Украины начали выходить и говорить, что мы хотим Европейский Союз. Все. Это действия Это Януковича. Их право выйти. Что, что? Это их право выйти. Что-что? Это их право выйти. я вам говорю, к этому ну, привели действия Януковича. Все. Так это не является э, наклад, чем-то накладывающим вину на президента. Это действия, вот. А все, что происходило дальше, это происходило из действий самого Януковича. Как, например. Что, например? Ну вот, э, что можно назвать э, спровоцировавшим э, Майдан, разгорание Майдана, как вы считаете? Действия Януковича. Он? Какие именно? Он отказался подписывать. Ассоциацию с Европейским Союзом. Нет, нет. Как это прямая связь между тем, что начался разгораться Майдан, и тем, что он отказался подписывать. Он отказался условия, которые... подписывать Ассоциацию с Европейским Союзом, или люди вышли во всех городах на центральной площади. Что непонятно. То есть, какая-то группа населения Украины посчитала, что она может силой и насилием продвигать свою политическую точку зрения. Зачем, времени, зачем правильно? вы сейчас несете российскую пропаганду? Нет, я после говорю, того, как это после есть. После того, как Янукович отказался подписывать ассоциацию с Европейского Союза, uh -huh. люди, которые после работы, люди, у которых было свободное uh -huh. время, студенты, которые да, шли да. из пар, вышли uh -huh. на центральные площади сказать Януковичу, uh -huh. что они хотят быть и в Европейском Союзе. Ну, uh -huh. и что? Все. Uh -huh. Uh -huh. И... Я вам ответил на ваш вопрос, что и. Не, а в чем вина Януковича в дальнейших событиях? Я уже ответил вам. Ну То что есть, вы... по цепочке событий, получается, люди, которые вышли, они посчитали, что они силой и насилием могут Еще продвигать раз свою говорю. политическую точку Еще зрения, раз раз говорю, были мирные митинги во всех да. городах. Большой... А как получилось, -ка что они пережили беспорядки? действия президента Украины и его Какие? подчиненных. Какие именно? принятие, за, пойду при, пойду. принятие законов и ущемление волеизъявления украинцев. То есть какой-то закон провоцировал людей нападать на, зап, на зап, полицию? Запрещение выходить людям в шапках или же в масках. Вот. Да. Вот. А что здесь неправильно? Вот подразделение. Решение суда. Вот что неправильно. Какого? Шевченковского. Шевченковский суд решение осмотрит. Так, так. Да, да. То есть суд мог дать разрешение людям применять насилие в отношении полиции, правильно мы понимаем? Еще раз вам повторюсь. До того, пока Янукович не начал применять силу против народа Украины... А когда он начал применять, все, можно узнать? Все акции были мирные. Все. Ну что вам вот непонятно? Все. Давайте я разберемся, когда он начал применять насилие? В, под конец ноября. Так, какое событие нам, нам показало, что это кровавый тиран, который готов убления? Какое событие? Когда беркут подняли? Когда начали изменять законы? Не, не, какое-то конкретное событие, наверное. Конкретное, вам они говорю. Могут... Побитие студентов. Все. Вот. Я к нему подвожу уже Отлично. второй выпуск. Решение суда. Задаче. Решение суда. Не, не, решение суда не может Решение суда. Решение суда. Решение суда. Давайте разбираться. Разобрался. А Решение суда. Нет. Все. Нет, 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 да. Нет, нет, да. Да. Нет, да. Нет. Суд, Суд не разбирался нет. с этим Решение суда. Так вот. Открывайте все постановления. Как открывайте все постановления. Давайте разбираться. Постановление. Суд? Открывайте постановления. Что конфликтовано? Не, открывайте постановления, которые открыты против верну. Давайте поговорим. А то, что можно перепроверить, я суд, могу дать суд, единственный орган, который может опред. Алё, услышь меня. Не твое мнение, а единственный орган в Украине, который это может мое определить нарушение, нарушение каких-то законов, это суд. Открывай решение суда. Сейчас будет не мое мнение, а И факты, которые можно суд. перепроверить. Открывай, открывай решение суда. Мне не интересно решение. Мне, не, мне суда, не который твои факты. Решение суда. Решение суда. Единственный Отвод. орган, который может есть... определить нарушение суда. Ага. Все. Ага. Все. Нет. Да. Смотри, да. когда тебя бьют, еще ты можешь раз понять тебе что говорю, права нарушают? Ты не понимаешь. Единственный, подожди, подожди. Единственный орган, подожди. который может определить вот нарушение чего-то, это суд. Открывай постановление суда. Скажи. Вот лично ты как человек, когда против тебя кто-то совершает преступление, нарушает закон, ты можешь это для себя понять? Еще раз тебе говорю, меня твое ты понятие можешь ответить за себя? меня твое понятие не интересует. Есть решение ты за себя суда. Можешь ответить? Решение суда. Ты за себя можешь Я ответить, могу просто человек? сказать, потому что я с чем-то не прав, но есть решение суда. Все. Подожди, когда тебя, допустим, кто-то вот на улице, если я перед этим э -э своровал. У кого-то сумку. А если не воровал? Нет. Так решение Мы суда. Все, решение вот ты суда. Он не что нас. Решение суда. суда. Наше реально не, не устроено. Услышь. У нас все есть решение есть суда. Есть решение Нет. суда. Все. Да. Мир так не устроен. Да, решение суда. Общество так Реша... не устроено. Смотри, твое мнение меня не интересует. Решение суда по факту. Ты считаешь? По факту. Человеческая. Я считаю по факту. регулируется судом? Я считаю по факту. Не, не Да, да. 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 Ты счит... Я жизни, считаю подcause, да, по факту, нет? решение суда. Все. Жизнь, человеческое общество регулируется, решение судов? суда. Еще раз я говорю: все, что происходило у нас в Украине, где были нарушения, все ага, нарушения ага. определил суд. Открывай решение суда. Если суд ангажировался. Я что тебе делает? еще раз отвечаю: решение суда. Да все. Мне не интересен Там мне суд. Не он Мне не интересно твое, твое мнение. Услышь. А я могу тебе доказать, Там что, мне, что мне суд не доказал право. Мне доказал суд. Суд доказал. У меня есть факты. А я верю суду. Суду. Есть факты, опровергающие есть суд. решение ангажированного суд. суда. Смотри, как есть суд. Быть? Суд есть. Все. Есть В суд. суде сидят люди. Есть суд, который люди смотрит все власти. факты. Услышь, услышь, суд. Я все. слышу тебя. Суд. Я говорю еще раз. Я могу тебе доказать. Смотри, услышь меня еще раз. Ты принял суд. решение, меня которое не соответствует Меня не правде. интересует твое мнение. Я же тебе ответил. Вот вы так и живете. Так суд. Вы У нас реальность. не решает суд Вам Все. когда удобно. Не россияне. Решение суда. Не, законы. Не россияне. Когда неудобно. Решают. Правовой в... вакуум. Украине правильно? не решают россияне, а решает украинский суд. Все. Я не оставляю тебя решать. Все. Но это факт. Событие, которое ты говоришь, решил суд. Есть вину реальный виновный. Ты Еще найти. раз тебе говорю, суд. Все. Понимаешь? Суд. Да, да. Да. А Ничего что? твой суд правду суд. не установил. Суд. Открывай постановление. Боишься? Мне Не интересен вас суд. Да все, Он мне вообще не угрожал твоя... Смотри, я живу в Украине. Ты как мое гражданин государство, даже не можешь разобраться, Смотри, что у тебя происходит? У меня же... я живу в Украине. Меня... Есть мое государство, есть заняло... мой суд, есть ресурсы, есть заняло, суд, чтобы найти вино, которым там. я доверяю. А не мнение россиян, которые несут да. пропаганду, да. То есть Украина всегда да. доверяет закону. Но еще раз суд. я говорю, суд в Украине, Правильно? суд, суд, все. Все, суд. Нет. Да. Суд не решает, на Меня самом не интересует деле, интересует все, все жизненные ситуации. Меня не интересует твое мнение, суд. То есть существует только решение суда, Существует а мнение украинцев ты ничего и не суд. можешь разобраться. Существует... А бывает несправедливый существует... Суд. существует мнение украинцев и суд, все. Скажи, а бывает несправедливость? Су существует... существует? мнение суда, вот, точнее решение суда и мнение украинцев, все. Угу. Ты россиянин, твое мнение. А, твое а на чем мнение? основана вот эта высокомерие? Она какое-то Тво... имеет, логическое Тво... основание? Твое мнение Может, меня историческое, интересует. культурное. Смотри, твое мнение меня не интересует. Россия не, не продвигаю твое мнение. Российская, я пропаганда, российская пропаганда, все Смотри, время я говорит. у тебя что у нас государство спрашиваю? что-то Все не интересует. Как спустившегося с неба Бога спрашиваю. Ну На чем основана высокомерие украинцев? Какое высокомерие? У нас есть закон, вот у то, нас есть суд, Что ты рассказываешь? Есть, у вас есть. нет закона. Это мое государство, есть. и я мнение. сам вправе решать, как правильно. Это называется вот. высокомерие. Так не интересует твое мнение. Услышь, алло. Это есть высокомерие. Ты причем не устанавливает при, суд. Причем ты к Украине Это по факту. Причем ты к Украине? Причем ты к Украине? Расскажи мне, потому что мы все живем на одной планете, чувак. Расскажи мне, пожалуйста. Вот смотри, во Франции несколько дней назад разогнали э, протест. Почему захотели? Так мы ну, расскажи поподробнее. Ну, какой-то человек взял. Нет, поподробнее и это не, с деталями. Почему люди вышли на митинг три дня назад? У них были причины. Почему? Я у них не спрашивал спрашиваю. Мы живем на одной планете. Ну? Расскажи, почему. Смотри, есть события, которые связаны со мной напрямую. А так есть, ты которые не, не имеешь связаны. никакого отношения к Майдану в Украине. Имею. Не имею, имею. прямое. Не имеешь ты россиянин. Мое государство. Ты россиянин. Пожинает плоды. Так живи в, в России и разбирайся. Разбирайся, почему Российская Федерация начала войну. А не почему у нас Я события знаю в Украине. Я что? давно разобрался. Что ты разобрался? Почему началась спецоперация. А, а спец... спецоперация это война? Подожди. Есть определение внутри государства, юридическое ага. обоснование, Правильно. что оно делает. Правильно. Почему оно использует вооруженные силы. Правильно. Вот. Правильно. А война... Это состояние, скажем так, отношений между двумя государствами. Понял. Так расскажи Понимаете? мне, пожалуйста, что у вас, какой срок у вас за ведение агрессивной войны или за планирование? Ну, согласно конституции. Какой? Как, какая конституция? Ты о чем? Причем Российской здесь Федерации. конституция? Уголовный кодекс. Я задаю вопрос: что у вас? по уголовному кодексу Российской Федерации. Ну, наверное, какой срок? Хоть наказание так, есть. Открывай, будем учить сейчас Российскую Федерацию, не Украину. Давай, открывай. Так, с чего ты решил, что мы развязали какую-то агрессивную войну, планировали? Открой, прочти, прочти. Открывай. Что Уголовный кодекс Российской Федерации, 353 статья. Сейчас Что я там узнаю? Будем говорить о России сейчас, не об Украине. Почему? О России. Россия. Нет, ты мне объясни, где Россия развязывала... Вот развязывала. сейчас, открывай. Возьму. Открой 353 УК РФ. А ты мне скажи, где Открывай. Я Нет, нормально. ты будешь сейчас смотреть. Открывай. Давай, открывай. хорошо. Какая статья? 353 УК РФ. Так. Давай, М -м. пиши. 353 УК РФ. Так. Ну и что там написано? Там все на все. Два Сейчас, пункта, секундочку, да? секундочку. Планирование, подготовка и развязание агрессивной войны на лишением лишения свободы за сроком от 7 до 15 лет. Введение агрессивной войны на лишением лишения свободы сроком от 10 до 20 лет. Так. И почему, что, почему, не... почему, Путин называет, почему Путин называет это войной? Кого называют Ну, специальная военная Ну, потому что она по факту, состояние отношений двух государств, уже является войной. Что написано в 353 Но, УК РФ, никак не это. Что написано в 353 КРФ? Что развязывание и ведение агрессивной войны. Так а почему до сих пор Путина не посадили? А потому что Россия и Путин, как командующий, не развязывали. Так у вас нельзя не войну. У вас нельзя начать войну. Она запрещена после окончания Второй мировой войны. Можно вступить в уже идущий конфликт. Хорошо, покажи мне, пожалуйста. Покажи целей. мне, пожалуйста, где у вас в законе написано, что вы можете начинать специальную военную операцию. Какая статья? А где у нас в законе написано, что Покажи президент мне, где? не имеет права. Где? Вы начали СВО где это Он написано. Главнокомандующий. Где у вас написано в. У закон. него в обязанностях президента есть где? защищать интересы у... государства. Покажи мне, где написано СВО. Там не должно быть написано СВО. Как? Должны быть определения операции, которые начинает государство. Где это написано? Ну, это прописано в руководящих документах уже Министерства покажи, обороны. Отлично, покажи Какие мне. Какие операции где? оно может проводить? Покажи мне, покажи вот, мне. Это. Руководящие документы мне, обороны, они для служебного оплаты. Покажи, покажи, хорошо, покажи мне вот, вот. этот закон. А Путин, как главнокомандующий, покажи мне этот закон, имеет я понял. право покажи закон. отдать приказ покажи закон. о действии закон. Сил. Закон, закон покажи мне. В смысле, у него статус главнокомандующий. Да покажи мне закон это. Ты говоришь, в Министерстве обороны... В Конституции есть... написано, покажи, что он Какая статья? Покажи. Давайте поинтересуемся. Давай. Вот отлично, отлично. Так. Mm. Mm. Статья 87 Конституции Российской Федерации. Президент Российской Федерации является верховным главнокомандующим вооруженной силой Российской Федерации. Так, президент Российской Федерации является верховным главнокомандующим вооруженной силой Российской, Российской, Российской Федерации. В случае агрессии против Российской Федерации или непосредственной угрозы агрессии президент Российской Федерации вводит на территории Российской Федерации или в отдельных ее местностях военное положение с незамедлительным сообщением об этом Совету Федерации в Государственной Думе. Режим военного положения определяется федеральным конституционным законом. Хорошо. Когда Украина проявила агрессию в сторону Российской Федерации? Она напала на наших союзников. Э, покажи мне где это написано у вас в конституции. Это не должно быть написано в нашей конституции. Как не должно? Не, не, так не будет. Покажи где-то написано. Нет, у нас есть договор, в котором договор. прописано оказание военного. Как называется помощи. договор? Сейчас мы найдем на договор. Сейчас договора. и договор посмотрим. Договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Российской Федерацией и Донецкой Отлично, Народной Республикой. Я этот договор открыл. А теперь в шапки. В шапке, в шапке, что написано. Читай в шапке. Российская Федерация и Донецкая Народная Республика именно в дальнейшем договариваются с нами. Опираясь на исторические сопрочные связи, традиции, дружбы и доброго общения своих народов... Ладно, да, подожди, сил? хорошо, давай по-другому. 28-я 28 статья этого договора. А ну, прочитай. 10-я страница, 28-я статья. Так, настоящий договор подлежит идентификации и вступает в силу в день обмена офицерскими грамотами. А теперь пиши, когда этот договор вступил в силу. А, 25 числа он вступил в силу. А теперь мне расскажи, как вы э, начали специальную военную операцию за день до вступления в силу этого а, договора. Ну, мы веду хорошие отношения между ЛНР и Россией. Алло, это а, Не, подожди, не, не, юрисдикция. Тебе ответ давай. интересен? Давай, давай, отвечай, отвечай. Мы решили в связи с доброй волей договор, который пообещали, начали раньше выполнять. Каким образом, где-то у вас написано в Конституции? Нигде не написано. Это волевым решением президента. Где? Покажи мне вот это решение а его, оно не должно быть оформлено в виде А как, вы, а как каждого. вы могли юридически начать какую-то операцию, если она не вступила смотри, в силу? Смотри, вот до, в договоре сколько сторон? Две, три, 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 там, там два документа было. То есть Российская Федерация... Ну, нет, с каждой отдельной. Российская Федерация, ЛНР и ДНР, ну... Два документа получается. Ну. Две три, стороны, да, три стороны, стороны и два документа. Не, не три стороны. Два отдельных договора, в, которые, в каждом две стороны. Так три стороны. Российская Федерация, ЛНР, Российская Федерация, ДНР, Российская Федерация, ЛНР, ДНР, три стороны. Нет, три стороны, если бы в одном договоре было три стороны. А так у Российской Федерации был отдельный договор с каждой республик. То есть так, в каждом договоре две стороны, правильно? То есть Российская Федерация, это получается два государства. Не, не, еще раз, есть два договора с двумя республиками. В каждом договоре две стороны. Так сколько Иначе сторон? Сколько сторон? Нет, тут нет такого, сколько сторон всего в этой истории. Есть два а, отдельных Ладно, слушай, типа нач Подожди, начинаешь я воду лить. лить. Раз, покажи мне, где у вас написано в Конституции или в полномочиях президента Российской Федерации начинать что-то, что не вступило в силу. Покажи мне это. А зачем это должно быть? Смотри, в договоре две стороны. Когда одна из сторон недовольна действиями другой стороны в договоре, она это как-то выражает. Либо жалуется, либо расторгает договор. Жалоб от ЛНР и ДНР по поводу преждевременного начала выполнения договора не было. Задаю тебе еще раз вопрос. В договоре 28 статья. И в день да. обмена ратификационными грамотами. Все это произошло спустя день, после uh -huh. нач на начала СВО. А, подожди, и давай, давай по-другому. Покажи мне документ СВО. Какой? СВО, в начале СВО. Угу. Приказ о начале СВО? Да. Вот, допустим, должен быть. Возможно... Если это приказ. Я пытаюсь, э, по Министерству я пытаюсь, обороны, пытаюсь начать. Если приказ. Поместье Обороны. Он для СБ. Я пытаюсь логику найти. Каким образом можно так. начать СВО, если документ не вступил в силу? Как вы можете помогать кому-то, если этот договор не вступил в силу? Мы имеем право действовать так, как считаем где нужным в рамках нашего договора. Где? где написано? Если другая сторона недовольна смертью. Где написано в договоре? Алло, в договоре где написано? А. Где в договоре Что написано? написано? Ну, что Российская Федерация может начинать что-то, что не вступило еще в силу. Так я еще раз говорю: если другая сторона имеет претензия, Я не тебе скажет. задаю вопрос: лично тебе, а не о другой стороне. Где в договоре а сюда или что у вас? Где в договоре? Спрошу иначе, или у вас а нет. Смотри, где в договоре, или у вас, в законодательстве написано, что вы можете начинать что-то, что не вступило еще в юридическую силу. А зачем нам это прописывать? Надо решил спрыгнуть. Ну ты задаешь мы, вопрос, говорим я с тобой, мы говорим с тобой по документам. Юрисдикция что? подкрепляется тем, что прописано. Что? Написано в документе, угу. договор вступает в силу в день обмена ратификационными грантами. Это произошло 25 числа. Где у вас написано, что вы можете начать что-то, что не вступило еще в силу? Скажи, кто-то установил, что мы нарушили договор? Я тебе договор? задаю вопрос лично тебе. Кто как бы это начали? Установил? Что мы не, нужно, не нужно прыгать на меня. Я тебе задаю Подожди, вопрос. Подожди. Где у вас написано? Кто установил Я тебе договора? задаю вопрос, где у вас написано? Какой-то суд. Какой-то суд нужно установил мне нарушение договора. Смотри, я не говорю о судах. Я задаю ну. тебе конкретный вопрос. Где у вас написано? Подожди, чтобы понять, что договор нарушен. Еще раз тебе говорю: я, я не, говорю, не говорю тебе о нарушении договора. Я задаю тебе простой вопрос: а где что? у вас в договоре, ой, где у вас в законах написано, что вы можете начать какую-то операцию без, без юридической силы. Еще раз, спрашиваю иначе. Не Кто нужно спрашивать, ответь нарушен? на вопрос. Не, не задавай вопросом на вопрос. Не нужно. Подожди, подожди. Ты спрашиваешь Это твое мнение, что договор нарушен? Твое я... мнение Смотри еще Какое раз я говорю, силу в этом документе? Я не утверждаю, что договор нарушен Я задаю тебе вопрос Значит вопросы. он не нарушен Я задаю тебе вопрос Где у вас написано в законе Что вы можете начать что-то, что не вступило в силу? Где? Смотри, как работает юриспруденция ты вопроса чтобы не понять. слышишь. Ты не слышишь чтобы вопроса. понять. Статья. Все. Смотри. Статья. Что есть нарушение. Статья. На суд Еще раз я говорю, не говорю о нарушении. Статья. Давай статью мне. Какую статью? Где у вас написано, что вы можете что-то начать без юридической? А зачем силы? нам такая статья нужна? Ну, ты надутаешься, Нет, ты просто придумал, что тебе хотелось бы, чтобы такое было. Что написано в 28? 20... Что написано 28 статье? Мы уже это проходили. Что там я написано? Что написано? Скажи. Ты можешь лично что установить, написано, что, было 20... 20... что написано в 28 статьи. Ты можешь установить. Что я было тебе нарушение? еще раз говорю, я не говорю о нарушении. Я тебе задаю вопрос. А чем ты Задаете. Послушай еще раз, тебе вопрос. <зат> не говорю о нарушении. Где у вас в законе написано, что вы можете начать какую-то спецоперацию, ссылаясь на документ, который не вступил в силу. Все. Ну, нам не нужно, чтобы это был отдельно прописан такой запрет на такие действия. Покажи мне закон. Какой закон? Любой, который твои слова подтверждает. А какой закон подтверждает твои слова? Еще раз тебе задаю. Смотри, есть договор, где написано. Так. Договор вступает в силу в день, в день обмена ратификационными грамотами. А тебе задаю вопрос тебе встречи. Покажи кто мне закон. Может? Закон. Кто может определить, что закон. договор Закон. Я... Смотри. Ты считаешь, что договор нарушен? Я не говорю о нарушении. Алло, проснись. Закон. А о чем ты Закон. Почему тогда, если договор не нарушен, почему тебе возникает к нему вопрос? К закон документу? тебе задаю вопрос. Где значит, написано? Договор закон. Закон. Значит, значит, договор нарушен. Закон. Значит, договор нарушен. Закон, еще тебе раз я говорю. Вопрос, я тебе не, не говорю о нарушении закона. Все, закон покажи. Но если договор не нарушен, я не говорю тебе о нарушении закона, мне покажи. Ты сможешь меня услышать? Я не знаю, зачем тебе нужен именно такой закон. Покажи мне этот это закон. Это твое личное желание Я что он тебе задаю быть, вопрос не говорю. Я не говорю, что что-то нарушено. Покажи мне закон. Подожди, ты придумал, что должен Нет, быть закон? Тупо, оба, Нет, ну подожди. Вот мы не уйдем от этой темы, пока так ты не покажешь. ты придумал, закон. что такой закон должен быть. Закон, покажи мне. Ты придумал, что он должен быть. Каким образом Российская Федерация начала специальную военную операцию, ссылаясь на документ, который не вступил в силу? Закон. По указу президента. Закон. Покажи мне указ. Ну, он ДСП. Для покажи... Министерства обороны ну... распоряжение главнокомандующего ага. носит гриф ДСП. Покажи мне тогда закон. О чем? О грифе ДСП о для том, что... приказа о том, главнокомандующего? Что Путин, о том, что Путин может нарушать какие-то договора. То есть, уже ты считаешь, что он нарушил, правильно? Ну, Ты уже утверждаешь, что этот, этот указ был принят до э, вступления в силу этого договора, правильно? Смотри, как э, ты понял, что Ладно, так, слушай, закон. нарушил. Закон, просто закон покажи и все. О чем закон еще раз? О том, что Российская Федерация может начать какую-то операцию, ссылаясь на документ, который не вступил в силу. И все. Я жду ответа. может, Ты, хочешь придумал, говорить. Статья ты придумал статья закона? Статья закона. Что такой закон должен статья быть? Статья закона. Ты придумал? Статья закона. Подожди, ты придумал, что такой закон должен закону. быть? Статья закона. Смотри, почему он должен существовать смотри, такой закон? Если, если какой-то договор. Подписывается. А, нет, подожди, ну, лучше. Покажи мне, пожалуйста, когда закон вступает в силу. Когда договор у вас вступает в силу. Открой договор о международных законах. А ну прочти мне, где это написано у вас. Что этот договор Что? может вступить в силу, не вошел, не войдя в юридическую силу. Тогда давай будем ссылаться на договор о международных законах. Это не юридический документ, а политический. Давай, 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 еще. Подожди, подожди. Документы юридические или политические? бог ты мой. Ты можешь мне найти, ну, пожалуйста? Скажи. Открывай, давай, читай. Не пытайся мне так. сейчас задавать лишние вопросы. Э -э -э договор, международный договор России, да? Федеральный закон о международных договорах, да? У -у -у. Ты да. Читай, -да -да -да. Да -да -да. читай, читай. Когда договор вступает в силу? Так. Какой там у вас? 16-й, да? Или какой? Какая, статья? 16-я? Давай я тоже посмотрю. Подожди, есть Федеральный закон о международных договорах Российской Федерации. Читай ее, читай. Так, а какой нам нужен раздел? Полностью. Он небольшой. Можешь читать. Mm. А, раздел пятый раздел. Пятая статья, точнее. Вот, и читай. Пятая статья. Международные договоры Российской Федерации правовой системе Российской Федерации. Так, международный договор Российской Федерации наряду с общепризнанными принципами и нормами международного права является в соответствии с основной частью ее правосистемы. системы. Если международными договорами Российской Федерации установлены иные правила, чем Нет, не, правила, не, подожди, то, извиняюсь, принят... шестая, шестая статья, не пятая, шестая. Так, согласие Российской Федерации на об... обязательность для нее международного договора может выражаться путем подписания договора, обмена документами, образующими договор, ратификации договора, утверждения договора, принятия договора, присоединения к договору, применения любого другого способа выражения, согласия, о котором условия договариваются со стороны. Решение о согласии на обязательность для Российской Федерации международных договоров Принимается органы государственной власти Российской Федерации, ДМ, дальше не значит. А теперь 16-я а 16 статья Конституции Российской Федерации. Давай, я тоже открою. Так. Сейчас, подожди, 15. Сейчас я точно отвечу. Подожди, секундочку. Положение настоящий конституции составляет основы конституционного строя и не могут изменить начальника порядка основной настоящей конституции. Наверное, не так, кстати. Сейчас, подожди, посмотрим. Так, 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 кстати. А -а -а -а. А вот пятая статья пер, первый пункт и Подождите, второй какая? и второй пункт статья пятая Конституции Российской Федерации пункт первый и второй Российская Федерация состоит из республик, краев, областей. Не, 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 не это что-то не то читаешь. Подожди. Подожди. Конституция Российской Федерации. Федеральный закон о международных договорах. Вот. Пятая статья. А, статья пятая. Пункт первый и второй. Так. Статья пять, да? Да. Первый. Международный 1, договор РФ наряду с общепризнанными принципами норм международных является частью правовой системы. Угу. Если международным договором установлены правила, чем присмотрены... Так. Положение официально опубликовано. международным договором... Да нет, нет. Второе. И... Если что... Если... если, международным договором федерации установлены иные правила, чем предусмотрены законом, то применяются правила международного договора. Понял. Между Россией и ДНР и ЛНР был подписан международный договор. Ну да, так что... В статье 28 понимаешь? этого договора что написано? Ну, о том, когда вступает так. Вопрос. Каким образом Российская Федерация начала освоить, если договор не вступил в силу? Ну, сила своего решения. Какое решение? Президента. Покажи мне его. В а начале своего. Покажи Указ. мне. Покажи мне это решение. Он ДСП. Покажи мне. Ну, можно погуглить, но я сомневаюсь, что он в сети выложен. Смотри, я разобрался в этой ситуации за 30 минут. А, а ты как гражданин так. Российской Федерации спустя полтора года все, что сумел выучить, это события на Майдане. Но о России ничего не знает. Нет, подожди. Как это произошло? Можешь мне подсказать? Подожди, подожди. Я тебе сразу сказал, что в договоре две стороны. Если одна из строя считает ты, договор нарушенным, почему она ты его в событиях в Украине разбираешься, в событиях в России не разбираешься. Так, я разобрался давно. Я тебе дал так ответ. Покажи мне, покажи, каким образом. То, что договор каким нарушен, образом вы устанавливает начали суд? Каким образом вы начали суд СБО, каким в России, образом в России вы? Шо? суд Шо? устанавливает Шо? нарушение договора? В Украине суд <с устанавливает нарушение закона. Все. До свидания. Ну В Росії у нас взагалі-то суд е е устанавливає какие-то правила, чи як він сказав. А як я йому кажу, що в Україні те ж саме, ну, ні, ні. у мене є своє мнение на эту ситуацію. От і все, вам, От отак все працює. Дякую за перегляд. Якщо ви ще друзі не поставили вподобайки, ставимо. Також вам нагадую, що кожного дня о 21.30 за Києвом. У нас на этом канале в Ютубе идут прямые эфиры. Так что я всех.